як ваша справа? Дякую, чи ЗСУ все нормально, а у вас? Да, тоже хорошо, не жалуюсь. Mm, непогано, вы из какого места? Я из Кубани. Это место? Ну, вы такого не знаете. Станица небольшая, возле Краснодара. Как называется? Генская. Генская? Генская. Якась дивна назва в неї, ну ладно. До речі, хотів поцікавитись. А Кубань це чия земля взагалі. Черківська. Ну, а дихська, якщо так точніше казати. Ну, плюс-мінус одна теж. Примерно. Це як малоросій українець. Чуть-чуть різне. Не зовсім зрозуміло, що розмовляю. Ну, українців називали малоросами в Російській імперії? А Адигів Черкас. Ну, Ну, магази. А як тоді так вийшло, що адиги десь зникли з тих земель? Якщо це їх земля. Ну, вони тут десь проживуть. Багато? Доволі, так, немало. Їх ціла республіка своє ферс. Як вона називається? Адыгейская республика. Республика Адыгейская. Угу. А она велика? У них даже номера 0-1, самые первые в России. Велика республика Адыгейская? Богата? Велика? Не раз А, велика? Ну, как? Я, если честно, точно ее размера не знаю, но она довольно не маленькая, да, она там... Ну, как бы это ни один, ни два города, там много людей живет, да. Mm -hmm. Ну, они, допустим, она, она ограничит по прямо с самим Краснодаром. Есть такой город Адыгейск, он там недалеко от а Краснодара находится, от 25-30. Есть э, много всяких аулов. Старая Бжига там, Тахтамукай, еще какие-то Тлюстлин Хабль. Они прямо на границе с Краснодаром находятся. И много людей, которые адыгейцами являются, каждый день ездят в Краснодар на работу, например. Угу. Mm -hmm. А что за республика, республика... Карачаева-Черкесия? А Короче, Чаево-Черкесия это подальше. Это... Адыгея находится прямо внутри Краснодарского края. А края Чайво черкесии это у них отдельная республика, из которой заграница нашего края, с которой наш край граничит. Ну, черкесы и адыги это же один народ, фактически, это одно и то же? Ну, возможно, да. Я, если честно, в этом сильно не разбираюсь. Да, это одно и то же. Адыги это один народ, который разделен на адыгейцев, Черкес, и там по этих республиках. А еще есть же Кабардино-Балкарии. Там очень много кого есть на Кавказе, я, если честно, во всех не знаю. Знаю, что и дагестанцев самих по себе, там много, очень 40 народностей, и черкесы и кабардинцы, и они все вроде как для меня, понимаете, они все на одно лицо, я их не могу разделить, я их не понимаю. То есть, я то есть карачаевцы то есть кабардинцы Для меня это все один какой-то народ. Ага. Uh, ну, некоторые их различают. Я, я, допустим. Не Розличаю просто, так я, все, може, цими мало діли. Так це вірно. Адигейці, кар... ці, ці, господи. А, черкеси, кабардинці, там ще інші є. Це один народ, адиги. Просто їх штучно О, не розділили. Я я з вами не штучно так? розділили ще в часи Російської імперії на окремі типу регіони, причому дуже цікавий момент. Карачаєво-Черкесія, Карачаївці... Вони там е, між, між собою, да, Черкеси і Карачаївці, вони з собою не дуже добре контачать, тобто такі в них відносини напряжні. Так само і кабардино балкарія кабардинці і Балкарці, також між собою не дуже. Хоча Балкарці і Карачаївці це тоже, фактично один народ, який розділений. Тобто, мало того, що розділили ці народи, так ще й змішали з тими народами, з якими вони ворогували. Ось цікава політика імперії. А по поводу того, ну, що. Ну, видимо, а що... так було адміністративне управління какими-то областями, було логічно організувати саме таким образом. Тут це імперська політика, розділяй володарюй просто. Ще Юлій Цезарь цитата йому належить. По, стосовно. Ну, у нас з вами самі розуміють можуть бути. Я не так, буду ну... самі сподіватися, можна так. Так це політика імперська, можете самі загуглити. Ну, можна, я не знаю. Хотів запитати вас. стосовно того, що Адегії, ви кажете, вони є. Так, вони є, Їх там 700 тисяч начебто. Але... Да не, в Росії 700 тисяч, А в Турції А в Турции, а в Турции набагато більше. Чому так? Не знаю, Є армяни, яких більше в Росії, ніж в Арменії. От чому так? Їм тут больше нравится, походу. Ну, армяне це інше. Давайте ж ми за Адыгів говоримо зараз. Чому Я ж вам говорю, що, що інше. Есть такие ситуации, когда людей в какой-то стране, какой-то национальности живет больше, чем в своей родной стране. Как это объяснить? Я объясняю только тем, что им в этой стране больше нравится, больше Диви, нравится. Дивиться. Александр Сергеевич Пушкин писал, что в него работа путешествия Азию" 1829 года в главе 1, что черкесы нас... Мы вытеснили их с привольных пастбищ, а у их разоины целые племена. Как думаете вы? Вот о чем, о чем, о чем, о чем, о чем как думаете? Победу казаки их как раз вытесняли. Ага. То есть все-таки находится связь между тем, как, как, почему Адыгов так мало на этой земле, на своей же земле, и они сейчас стоят Турции в основном. Я не думаю, что Diospoda? есть потом связь. На данный момент. Это с того времени прошло уже 300 лет. Какая разница, где они там сейчас находятся. Но они там остались, Нет, не три вот три вот там Смотрите, а, в тогда вот там Смотрите. Почему в иду человек... казаков сюда переселили? Так как раз в этой же. Время? Михаил Иванович Винюков Мих, Михаил Веню, Иванович Винюков. Не, не восемнадцатом. Генерал-майор, а который который в 1861-63 годах издал работу к истории заселения Западного Кавказа. Он писал на странице 249-259, что война шла с неумолимой и беспощадной суровостью. Мы продвигались вперед шаг за шагом, но бесповоротно очищая от горцев до последнего человека всякую землю, на которой раз становилась нога солдата. Горские аулы были выжигаемы целыми сотнями, едва лишь сходил снег, но прежде чем деревья одевались зеленью в феврале и марте. Посевы вытравливались конями или даже вытаптывались. Население Аллоу, если удавалось захватить его врасплох, немедленно было уводимо под военным конвоем в ближайшие станицы и оттуда отправляемо к берегам Черного моря, а далее в Турцию. Находите связь? Нахожу связь в том, что там была Российская империя и воевала там с местным народом, да. Так... Почему тогда... Почему... Э, а почему российская э, империя остановилась, как бы, на... ну, на шовказском хребте, примерно? Почему ДП, Почему Адыги так мало сейчас в России? Да их немало. Их тут достаточно, вполне, я вас уверяю. Достаточно, но в Турции больше. Почему? Это а же что им их там Это же их земля, вы сами сказали, это черкесов земля. А кем там больше нравится? А армяне в России живут больше, чем в Армении. Почему? Потому что их в Армении... что ли? Не поэтому. Смотрите, Ростислав Андрейович Фадеєв, російський воєнний історик, генерал-майор і публіцист в 1865 восімсот письма п'ятому году, письма редактору редактора Московських Ведомостей, я на странице 131. Я понимаю, пишет затем. 8 февраля в Абадзекские земли двинутые единовременно три отряда с приказанием сжечь аулы и гнать отсталых. Пшехинский отряд очистил страну между пшишами и рекой Марти. Приблизительно, приблизительно число выселявшихся и разбегавшихся Абадзехов составляло около 70 тысяч, то есть половину количества, которое считалось до войны, хотя Абадзехское население было усилено многими бежавшими к ним мелкими племенами. Я с вами не спорю. Россия на этой территории воевала с местным населением. Да, это было. Я с вами не спорю. Но почему их живет в Турции больше, чем в России? Потому что им там больше удобно. Вот и все. На сегодняшний день их тут не угнетают, не убивают, не с ними не воюют. Если они захотят приехать в Адыгею, в Россию, в Адыгейскую республику, пожалуйста, могут приехать. Если не они могут, там живут 300 лет, могут. то если, если они там живут уже 200-300 лет в Турции я бы тоже на их месте бы не ехал бы в Россию. Что он тут делать? Нет, это вообще не связано никак. Смотрите, в 1890 году князь Александрович Иванович Боятинский, государственный генерал Фильмашава, генерал адъютант писал, что без потери времени и насколько возможно выселить в Турцию угодцев, а страна будет от них очищена, мы утвердим свое положение навсегда. Видите, тут идет речь об утверждении на веки. И знаете, Или не перебили всех до одного. Тут вопрос другой, почему Адыги в 1992 году Кабардино-Балкарской СССР вышло, вышло, постановление о признании депортации Адыгов 1864 года геноцидом адыгского народа, а 21 мая признать днем памяти этого геноцида. Вот вопрос. Нет. Что это такое? Что Нет. за постановление? Нет. Восстановление называется об осуждении геноцида Адыга в годы мы кавказской войны. Воевали. Да, Российская империя здесь воевала с местным населением. Что вам понятно? Воевала. Если она при этом производила геноцид, это тоже было во время войны. Да, это было. Но то, что люди переехали или их переселили, может быть, в Турцию 100, 200, 150 лет назад, это не мешает им приехать сейчас в республику Адыгею, купить здесь дом и в нем тут жить. Если надо, Пускай бежать ко мне, я им найду этот дом, пускай они его купят и тут живут. Без проблем вообще. Я вообще не понимаю. Давайте, давайте, давайте уточним, что шло в постановлении. Первое, считать массовые из... Нет, воды не русского. Нет, это имеет значение. Тут вопрос на ваши, не вот эти, не на ваши на тезисы. День? Не, не давай, перебивайте. Вот... Не перебивайте, пожалуйста. Я же вам хочу сказать, что все не так, как вы думаете. Никакого спокойного назад не невозможно у нас сейчас. Потому что по первому пункту они пишут, считать массовые Адыго в годы Русско-Кавказской войны и их насильственное выселение с исторической родины в Османскую империю актом геноцида, тягчайшим преступлением против человечества. Войны с, Второе. Войны с предложением Верховный Совет Российской войти, войти с предложением Верховный Совет Российской Федерации рассмотреть вопрос о признании геноцида адыгов в годы Русско-Кавказской войны и предоставлении их зарубежным соотечественникам двойного гражданства то есть гражданство вот просят. Поручить Президиум Верховного Совета Кабардино-Балкарской СССР и Совету Министров Кабардино-Балкарской СССР разработать программу мероприятий по реабилитации, по реабилитации и репатриации зарубежных адыгов. То есть, что имеется в виду? Они до сих пор даже не реабилитированы они не, не репатриированы, они не могут сейчас спокойно вернуться, потому что за ними потом начнутся гонения репрессии. Четвертое. Добиваться для зарубежных адыгов. Слушайте, пожалуйста. Через Верховный Совет Российской Федерации и соответствующие международные организации статуса народа изгнанника. Это целый народ изгнанник, представляете? И пятое. Объявить 21 мая, день памяти адыгов, жертв, жертв русско-кавказской войны нерабочим днем. Председатель Верховного Совета Кабардино-Балкарской СССР хакамуков. Вот видите, про что идет речь. Не могут они вернуться спокойно себя, потому что, э, ну, вот так, они поддали геноциду, они даже не реабилитированы. Хорошо. Допустим, был геноцид. Я с вами даже не буду в этом спорить, понимаете? Но mm -hmm. я в этой теме не разбираюсь. Я с вами могу согласиться. Он мог бы тут присутствовать. Я не спорю. Были военные действия, были какие-то акты совершены. Вполне себе возможно. В каком-то году, в каком-то веке. На сегодняшний день никто не запрещает никакому человеку приехать в Адыгею, купить там дом и жить. Если вас это ну, каким-то образом э, даст странно... У них, вы у них спрашивали? Я могу вам здесь написать свой, свои контакты, например. Вы можете попросить какого-нибудь адыгейца с Турции приехать в Россию, в Адыгею. Я ему подыщу дом, он его купит и будет там жить. Я вам это гарантирую. Скажите, вы серьезно говорите, чтобы одного какого-то адыгейца заселить в вашем доме, э, при, том, что, в при том, что их там миллионы или что? Вы о чем вообще? Те, кто хочет переехать, у кого здесь есть какие-то дела, кто хочет здесь жить, может переехать? Вы... Если они не переезжают, как значит, вы думаете, им это неинтересно. Ну, Даже как Вы общались, вы общались хотя бы с одним адыгом. Теперь, теперь, теперь вы меня перебиваете. Я уточняю, я, уточнюю, я уточняю. Хотя бы с одним адыгом вы общались? Турецким? Турецким нет. А как вы можете за них говорить, что они там могут спокойно себе приехать, могут себе обустроиться? Все для них да, потому, рань потому, и изобилие. Потому, потому, что, потому что сюда может приехать любой человек здесь, <coughs> жить и делать свои Почему дела? до сих пор не признали геноцид адыгов в России? Вот это я не знаю. Если он может спокойно этот адыг, которого репрессировали еще в 19 веке, бене, почему не признали геноцид его народа? Давайте проведем эксперимент. Они же в 2006 Привозите году сюда... добивались, да, чтобы признали да, это давайте проведем, давайте проведем эксперимент. Привозите сюда адыгейца, мы его здесь поселим. И вы сами все поймете. Зачем мне один адыгейц, если у меня полтора миллиона, например, живет в Турции? Привозите вы что будете делать с, с полтора миллионами? Вы будете что делать на территории Кубани? А у них есть желание сюда ехать? Вы с ними разговаривали? А как вы думаете, для чего они выставляют вот, смотрите, 2006 год? 13 октября 20 адигських 20 адигських громадських організацій із різних стран звернулися до Європарламенту з просьбою про визнання геноциду адигів 18-19 віків і вже получили підтвердження о поємі документів к розгляненню. По мнению главы Чьяського конгреса Мурата Безєгова, визнання факта геноциду стане великим шагом к вирішенню цієї проблеми в Росії. В першому адигов є більш насуща задача застраховаться от объединения с Краснодарским краем, которое может произойти с назначением нового главы Адыгеи. Как рассказал глава Дигейской общественной организации Черкесский конгресс Мурат Берзегов, обращение с просьбой о признании геноцида адыгского народа в годы и после Русской Кавказской войны 18-19 столетия, направлено президенту Европарламента Джозефу Бареллу Фон Теллису, текст, которым говорится о военной экспансии Российской империи во второй половине 18 века, ставшей для народа национальной трагедией. Подписали представители адыгских общественных организаций из России, Турции, Израиля, и Иордании, и Сирии, и США, Бельгии, Канады и Германии. Видите, какая большая диаспора? Тут, почему Адыги добиваются этого, того, если им это все равно, по вашей логике? Я же вам объясняю. Может быть, они хотят именно признания, чтобы их признали бы официально, что такое происходило, что был геноцид. Они а хотят получить признали? себе бумажку. Да я не знаю, почему. Они хотят себе официально какой-то документ о том, что это существовало. Пожалуйста, им кто-то его дает, либо не дает. На каких основаниях? Я не политик, я не юрист, я вам не могу сказать. Был бы я политиком и юристом, и в этом бы я интересовался, возможно, я бы вам объяснил. Но я сейчас вам заявляю свою точку зрения из того, что я каждый день вижу адыгейцев, которые приезжают в Краснодар огромным количеством на работу. Они живут у нас за рекой, за Кубани. Они там ездят, живут, работают. Мы к ним тоже ездим, живем и работаем. Там и русские водогеи живут там, за этой кубанью в этих Аулах. И тоже ездят на работу в Краснодар, потому что там жилье дешевле, чем в Краснодарском крае. Почему-то, я не знаю почему. Вы спрашивали в этих проблемы. адыгейцев за 21 нет, мая? Нет. 21 никакой мая. Про... Нет никакой проблемы. За я вам 21 мая, мая. Вы спрашивали в этих Адыгейцев. Я Или вы просто по работе? Заявляю, Нет никакой вообще проблемы? Да, исходя из ваших утверждений про то, что как раз таки, вы ездите на работу, и они ездят на работу, потому что там дешевле. Вот это такой у вас вывод. Нет проблем. Потому что я вот вижу их по работе. Это прекрасно. Вы хотя бы с одним адыгом общались про его, про его национальные интересы, его истории? Вы общались с ним? Нет, не общался. Про что вы тогда можете говорить? Скажите мне, пожалуйста. Про что вы можете говорить? Если я сейчас на работе буду вместе работать с казахом, там, с узбеком, с белорусом, с э, не знаю, там, немцем. И, и, и я буду говорить, у них никаких проблем нет, у них все хорошо. Я же вижу, они же ходят на работу, они же к нам здесь ездят. В чем проблема-то? Понимаете, это примитивизм, это не относится к делу. Вот больше бы, больше бы вопрос задались о том, что они лично обращались к Путину, чтобы признать геноцид, а он отказал. Почему? Вот почему до сих пор за 30 лет не признан этот геноцид, если проблем нет. Вы же сами себе противоречите. Если нет проблем в Адыгах, в чем проблема признать их геноцид? Если нет проблем, если нет проблем в чем проблема дать э, земли, которые вы у них забрали, колонизировали, захватили, отдать тем Адыгам, которым пришлось либо убегать, либо их под военными конвоями, как я говорю, отводили. Им вернуть эти земли, их не родину, а тухтонную землю. Чем, почему проблема признать геноцид? Я так и не понял. Такое военное действие. Понимаете? Что? Вы понимаете, что такое военное действие? Кто связал войну на Кавказе? С чем, с чем, свя с чем связано э военное действие? Это что происходит, когда они происходят. Так это в любых что военных не действиях? Не, не... Смотрите, является... вы сейчас спрашиваете. Я смотрю на драку между двумя чуваками, между двумя людьми. Драка у них идет. Я смотрю, думаю, ну это они сам, где-то что-то они там не поделили, они между собой дерутся, ну бывает. А если вы, например, посмотрели бы на драку с самого начала, когда она только начиналась, и посмотрели, а кто начал быковать, а кто напал на, на ну кто, кто, кто зачинатель, вот тогда уже б, д, был бы другой вопрос. Вы не так задаете, не, не так у вас вопрос нужен, формировать, ну вы поняли, э, он должен формулировка состоять в том, кто развязал эту войну и зачем. Вот это должен быть вопрос главный. И тогда вы сможете найти ответ на этот, на этот вопрос очень легко. Кто развязал войну? Еще раз, я спрашиваю, кто развязал войну? Про это говорю. Я вам да. не про это. Говорю, я а про вообще про другое говорю. Вы меня складываете в мои уста. Так Может? а в чем проблема? В чем проблема сказать, кто напал на Кавказ? Проблема в том, что я этот вопрос не изучал, я не знаю. Я знаю, что здесь были военные действия. Я знаю, что казаки воевали с местным населением. Так а почему? Почему они воевали? Вопрос. Кто напал первым? Подождите, я про другое вам говорю. Если был геноцид, а здесь были военные действия, то то, что людей является неотъемлемой частью войны во время да. войны людей это где и военные и не военные это где такой когда написал. война происходит люди для того война как бы не существует это да. войны и да войны да это трагедии всегда это всегда трагедия война это всегда трагедия тут вопрос только о том бывает, ну, есть такие моменты, что бывает геноцид мирного населения, который не относится. Вы знаете, что вот эти все воспоминания этих генералов, я не, не, вам не зачитал еще воспоминания этих генералов, которые писали про такого человека, как С, у него было название. Он вообще, знаете, что делал? Он вообще он коллекционировал адыгов. Понимаете, насколько велась эта война? И это все как бы видели другие генералы. Понимаете, в чем вопрос? Не всегда в войнах идет геноцид мирного населения например потому что страдали там и дети и женщины и так дальше вот э, потому я вас спрашиваю кто начал войну на Кавказе еще раз вы мне отключаете звук я с вами общаюсь просто если вы мне не даете вы мне если звук? вы мне не даете сказать фразу я ее просто молча договариваю и все То есть вы можете меня сколько угодно перебивать но я свою фразу докажу и все если вам так неудобно общаться, просто не перебивайте. Чего вас так на эмоции пробило? Мы же вроде нормально общаемся. Я вас просто спрашиваю, почему не признали геноцид и кто начал эту войну, если ведутся боевые действия? Знаете, в чем прикол? Что если бы Россия не развязала эти боевые действия, никакого геноцида не было. Никаких бы жертв не было. Не было бы сейчас изгнанного народа, народа изгнанника Адыгов. Вы знаете, что, кстати, геноцид этот признала Грузия? Она признала это геноцидом. Не было бы этих всех трагедий, этих всех сцен ужасных, если бы Россия не развязала войну и не начала эти боевые действия из-за своих собственных имперских амбиций. Так же, как мы видим сейчас, в 2022-2014, видите, это все то же самое, та же самая политика. Чего че вы не можете нормально выслушать э, чужое мнение? Вы меня, потому что не даете ничего сказать. Вы меня перебили просто. Серьезно? Так я ж я вам, я вам первый. Я вам первый рассказывал за то, что мы уточняем, кто начал войну. Вы говорите, я не разбираюсь. Так послушайте тогда того человека, который ее разбирается. В чем проблема ваша? Или вы не разбираетесь, но при этом имеете кучу своей альтернативщины? Я Понимаешь, не понимаю. Ты не даешь мне досказать то, что я хочу тебе досказать. Ты мне каждый раз, каждую мою фразу перебиваешь постоянно. Сначала мы с тобой начали говорить я понял. Обычная вода, понимаешь? Водолейщина. Когда идут неудобные факты, связанные с твоей стороной, ты начинаешь постоянно ни, одно... ни одной цитаты, я не смог закончить, чтобы ты меня не перебивал и не обвинял меня в том, что я тебя перебиваю. Вот просто ни одной. Понимаешь? Геноцид Адыгова – это абсолютный факт. Непризнание его в России – это абсолютный факт. Война в Украине, которую начала Россия, это абсолютный факт. Война на Кавказе, которую начала Россия, это абсолютный факт. Везде войны начинает, вот, вот в этих территориях, начинает Россия. Она виновата. Она в этом виновата. Почему тебе это сложно сказать? Потому что империализм мешает. Потому что мы все, мы все русские, с нами Бог. Ты даже не знаешь про проблемы адыгов, как они проводят каждый год марши на 21 мая. Потому что, несмотря на то, что в России не признали этот день, не приняли его, не рабочим не сделали, они все равно каждый год выходят на марши, на митинги, по всему миру идут в честь Дня памяти, загугли, День памяти геноцида адыгов. Они выходят с флагами, со и идут по площади. Понимаешь, это все понятия не имеешь, ты только видишь то, что на работе. На работе что не можешь видеть. Э, ищ, ты знаешь про историю кавказских войн. Ты даже... Э, скажи мне, пожалуйста, давай я тебя... Я тебе смотрю, я тебя внимательно выслушаю, если ты скажешь, когда начались кавказские войны. Примерно с того времени переселения сюда казаков. Плюс-минус, точно не знаю. Нет, есть точный год. Я не историк, это ты историк. Ну и все, понимаешь? Зачем ты тогда ты пытаешься мне противоречить? свои мнения и так дальше ну это хорошо что я тебя есть твое мнение но у противоречит но противоречит реальной истории реальным историческим фактам. Вот и все понимаешь тут нету смысла дальше железобетоном Я уже услышал эту во дню видите э, эти люди они типа добрые нормальные до поа времени пока ты уже не заходишь дальше дальше и дальше в детали не заходишь и он уже начинает, начинает юлить немо, так мы же, мы же, все нормально, я не разбираюсь, но я скажу, я все расскажу тебе, как оно есть, все хорошо у нас, никаких проблем нет, а то, что мы, то, что адыги пытаются признать геноцидом, это уже 30 лет, это такое дело, ну, пусть приезжают, что они не приезжают, полтора миллиона адыгов сейчас приедет себе, э, пожалуйста, живите, тут же земли уже свободные, живите себе. Чепуха повта, тотальна чепуха. Один твій лайк. Це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!